Вітаю вас сьогодні. Ми вперше будемо говорити про першого секретаря обкому партії Олексія Федоровича Федорова. Людина, безумовно, легендарна, двічі герой Радянського Союзу, партизанський генерал. Про нього написано книги, знято кінофільми. Зняли фільм і херсонські телевізійники: журналіст В'ячеслав Голобородько, режисер Олександр Тимофєєв, оператор Олександр Чагін, звукорежисер Гарі Побєдра. От звуку тут і не вистачає, тому що, ви знаєте, що ми не можемо його відновити, не можемо вам продемонструвати ці синхронні інтерв'ю. А Федоров дуже цікаво розповідає, тому. Ну, як то кажуть, доведеться в переказі, в моєму переказі вам це слухати. Але все одно, я думаю, дуже цікаво, особливо людям старшого покоління, знову побачити легендарного командира, першого секретаря нашого, першого керівника Херсонської області 1985 рік. Від тієї війни, що минулася, вже сивина літ лягла. Така сива, сива сивина. Сорок років відшуміло, так безмірно багато для нашого народу, який вічно у війнах, у битвах кривавих. Історія не знає, що ми на когось нападали, чи гребли до себе загребуще, чи гріли руки на чужому. Ми те й робили, що відбувалось від ворогів, От їхніх очей заведющих і замірів підступних, і коли ми кажемо захисник вітчизни, то це не просто слова, а дуже точна суть. Мы захищались и захистились, боролися и сбороли. Ось вот що розповідає Олексій Федорович Федоров: Когда мы зашли в Херсон, Херсон был полностью разгромлен. Не было ни одного предприятия целого, не было водоснабжения, не было электрики. Как говорят, пришлось начинать работу с АЗОВ. Для того, чтобы обеспечить нормальную жизнь, надо было решать вопрос с электроснабжением и водоснабжением. С этого мы и начали работу. Немцы пытались эвакуировать локомотив, но по дороге в поспешности они разбросали части на расстоянии 80 километров между Береславом и Херсоном. Нам пришлось провести разведку, и части мы собрали. Надо было их сначала привести в надлежащий порядок, а потом уже и монтировать машину. Получили мы Энергии всего 80 киловатт. Конечно, для областного центра это было ничтожно малое количество энергии. Электроэнергию не киловаттами, а лампочками приходилось делить в областном комитете партии. Позже, потом уже получили электропоезд на 2500 киловатт. Стало жить лучше. У нашій країні не знайдеться, мабуть, людини, яка б не чула, не читала про Олексія Федоровича Федорова, легендарного партизанського генерала, двічі героя Радянського Союзу. Народився Олексій Федорович 30 березня 1901 року в Катеринославі, в сьогоднішньому Дніпропетровську. Батьків не пам'ятає, виховувався у чужих людей. Трудове життя почав у 12 років під Паском. Пізніше працював коногоном, робітником на будові, учасник громадянської війни. Потім навчання, партійна робота. У роки Великої Вітчизняної війни Олексій Федорович очолював Чернігівський, пізніше Волинські підпільні обкоми партії. Партизани, генерали Орленка, Федорова діяли на Україні, в Білорусі, в лісах Орловської та Брянської областей. Вони знищили близько 30 тисяч гітлерівців, 693 ешелони з живою силою, і технікою ворога зірвали десятки мостів і складів з боєприпасами. Після війни Леси Федорович працював першим секретарем Херсонського обкому партії. Ось що він каже. После освобождения города Херсона от немецко-фашистских захватчиков в городе населения почти никакого не было. Наверное, где-то месяц, еще не больше, на возиках, на тачках возвращались жители города Херсона с окружающих населенных пунктов, куда они во время оккупации бежали и там укрывались. А вообще, мне кажется, больше полутора-двух тысяч на то время в Херсонии и не было, совсем пустой город был. Партийная организация была малочисленной. Я вспоминаю часто таких товарищей, как Тышкевич, Дмитрий Михайлович. Это старый член партии, был долгое время первым секретарем городского комитета партии. Сакирка Константин Андреевич, тоже один из старых коммунистов. Савчук Адам Иванович, Грищенко Кузьма Иванович. Прилипка долгое время работал на руководящей партийной работе в городе и области. Матвеев Михаил Михайлович, это директор завода Петровского. Очень много работал над восстановлением этого предприятия. Данилов Леонид Владимирович, это прибывший с группой коммунистов, направленный по линии ЦК ВКПБ для укрепления областной партийной организации работал председателем был плана посенченко филипп иванович председателю был исполкома Иванченко Дмитрий Иванович, заместитель председателя был исполкома, очень много работал над вопросами восстановления сельского хозяйства. Можно было бы продолжить список лучших коммунистов, которые немало сделали для восстановления области. Обком партии созывал совещание на совещание. В обязательном порядке должны были проходить со своими стульями, потому что никакой мебели не было. Немцы оставались на зиму в Херсоне, пожгли всю мебель. И в конечном счете ни стула, ни стола, ничего не было. вот таким образом починати роботу обласних совєтських учреждений. Скільки добра зробила ця людина на своєму віку, скільки землі визволила від окупантів, скільки дерев висадила, скільки гонів поля зорала та засіяла, скільки людей виховала, на путь істини наставивши. І не зазналася, і не возгордилася. А зосталася справедливою, витримала найсуворіше випробування владою. Зосталася самим собою. Зостатися закоханим у роботу в діло, якому служиш, не дати притулитися негараздам. і не дати притупитися інтересу, зацікавленості до буднів, житейських, не опуститися до того, щоб будні проїлися і стали прісними. Це дар, це великий дар. В сельском хозяйстве, вспоминаю, как-то секретарь ЦК приехал, говорит Федоров. Поехали мы с ним по районам, и вот наблюдаем, реку проехали, поднимаемся на бугорок. Знаете, сотни женщин, что они делают, неизвестно. Оказывается, запряглись в бороны и на себе барановали. Сеяли зерно, значит, а потом боронами припахивали. Кого ничего бы ты загарбники не вытоптали, Стосильні бомби не вишматували, трипалі вогні не випалили вічного цвіту, посіяного у людських серцях. Він коренився ще небаченим боянням, піднявся і розпустився гілястим щастям нового ладу. Федоров, згадує, мені приємно спомінати, що наші херсонці – Высоко чтят память, историческую память, и людей, которые отдали свою жизнь в борьбе за свободу и независимость нашей Родины, и памятные места, помнят, где происходили события мне преподнесли подарок, ряд замечательных снимков, в частности, легендарная Каховка. Это память гражданской войны, Буденовской эпохи, памятник дважды героя Советского Союза Покрышева, который установлен на месте его родины, памятник комсомольца Кулика, погибшего в годы Великой Отечественной войны в борьбе с немецко-фашистскими захватчиками. Приятно и то, что чтят память партизанов, подпольщиков которые в тяжелые годы войны в тяжелейших условиях вели борьбу с немецко-фашистскими захватчиками. Ось вони нові люди землі. Це вони завтра стануть до верстатів, сядуть за кермо комбайнів, вирощуватимуть хліб, навчатимуть дітей, робитимуть найскладніші операції на серці. Вони полетять у незвідані світи, відкриють нове у науці, створять прекрасні мелодії, зведуть нові міста і житиме у їхніх серцях вічний вогонь пам'яті. І наступна наша розповідь про людину легендарну готувався цей матеріал на українське телебачення. Розповімо ми про Федора Івановича Загороднюка, ветеран війни, інвалід війни, відомий художник, багато хто пам'ятає його портрети героїв Херсонщини, які друкувалися на Дніпрянській Правді. Він і понині займає дуже активну життєву позицію. Я думаю, що ми не вперше вже говоримо про нього, тому що були матеріали, це точно, але вперше отак у кольорі з численними інтерв'ю, яких також треба було переказувати, які. і багато побачимо ми кадрів. где и он, и его друзья. Это такой полномасштабный, можно сказать, фильм про Федора Ивановича Загороднюка. Я думаю, и ему, и всем, кто его знает, будет очень интересно подивитися эти кинокадры. Нет, не забыть нам в сорок пятом Победный майский день весны И вас, уставшие солдаты, Вернувшихся с полей войны Салютов праздничных раскаты Смерть позади войны года Казалось, вся страна, солдаты, Так было много вас тогда, В наградах, в форме пропотевшей, От маршалов до рядовых, В жестоких битвах уцелевших, Но как сегодня мало их. Да, сорок лет прошло с той даты, Но не сошли следы от ран, И в этот день войны солдаты идут встречать однополчан. И сердце заболит, как рано, Когда медалями звеня Склонят седины ветераны Над всплеском вечного огня. Как реквием молчание свято, Но рвется, словно птица, крик. Спасибо вам за все, солдаты, За мир, за май, за этот миг. Девятый день, май месяц, дата Твоей победы, ветеран. Все меньше вас, седых солдатов, Лихой поры однополчан. Все ближе и ближе 9 мая 40 Великой Победы советского народа над фашизмом. Эту славную дату будет отмечать весь советский народ, все прогрессивное человечество. Это будет торжество мира над войной. Грандиозный памятник павшим в боях за родину и воздание почестей оставшимся в живых ветеранам Великой Отечественной войны, седым солдатам, которые сейчас в боевом строю воспитателей и наставников молодежи, самых активных борцов за мир. Это им посвящается и о них рассказывает наша передача «Память». Который год не знаю я покоя, в душе моей живет война, как боль. Я вновь стою на старом поле боя И вспоминаю наш победный бой. Мне памятен тот бой ожесточенный, Солдаты побратимы вновь в бою, И всех друзей я помню поименно, Отдавших жизнь за родину свою. Передо мной знакомые траншеи, Следы противотанкового рва, А рядом камень в землю врос замшелый, Весенняя проклянулась трава. Да, в памяти ветерана войны, участника Сталинградской битвы, члена Союза художников СССР Федора Ивановича Загороднюка на всю жизнь остался этот последний для него бой, один из самых ожесточенных боев сталинградского сражения. Юному курсанту минометчику было тогда 20 лет. Его сироту детдомовца выкормила и вырастила советская власть, дала ему художественное образование. Когда грянула война, комсомолец Федор Загороднюк добровольцем пошел на фронт. Воевал под Винницей, отбивал у фашистов Ростов, сражался на Харьковском направлении. После ранения был направлен на Сталинградский фронт в составе отдельного курсантского полка 62-й армии. И дальше было интервью. Эти работы на долгие годы определили ваше кредо, как художника, военная тема и портрет, спрашивал журналист. И Федор Загороднюк отвечал, Скорее война, увиденная и пережитой, определили направленность моей тематики. Хотя где-то во мне, видимо, жило стремление стать баталистом. Например, в институте моя дипломная работа была посвящена теме гражданской войны. Федор Иванович, областная газета «Непрянская правда» и другие часто публикуют написанные вами портреты наших земляков, героев Советского Союза, героев социалистического труда, передовиков, производства. Да, а гонорары за эти и другие работы, посвященные военной теме, я перечисляю в Фонд мира, как это делают тысячи советских патриотов. Потому что борьба за мир сейчас это самое главное для всех людей. И этому главному нужно посвящать и свой труд, и в свое вдохновение. Особенно впечатляют сейчас встречи на местах боев. В канун 40-летия Сталинградской битвы я побывал в Сталинграде. Там встречали как почетных гостей. Там я вновь увидел своих однополчан. Во время встречи ветераны дали клятву. Так же упорная и стойка, как мы сражались под Сталинградом. Будем бороться за мир. Нельзя допустить, чтобы... Все повторилось снова. Мы, ветераны, сказали свое «нет войне» и написали коллективное письмо предостережения воинствующим генералам. Живет в нашем городе человек большого таланта, щедрой души и удивительной доброты. Фронтовик, инвалид войны и художник, активный борец за мир и патриот, участник двух всесоюзных, 14 республиканских и одной зарубежной выставок. Его знают пионеры и комсомольцы, курсанты и студенты, воины различных гарнизонов страны, ветераны Великой Отечественной войны. Память о героическом прошлом, поэзия сегодняшних трудовых будней, вдохновленный облик нашего современника – все это живет в произведениях солдата Великой Отечественной войны Федора Ивановича Загороднюка. У наступному матеріалі ви практично не почуєте тексту, його немає, тому що музика супроводжувала кінокадри, які ви побачите. Ну, в даному випадку, от я не жалію, що немає тексту, тому що тут достатньо кінокадрів. Ви побачите знамениту, Асканію нову, заповідник, який увійшов до 100 ну, світових природних чудес світу. І уперше ми покажемо Асканію нову у кольорі. Побачимо ми знаменитих птахів, чорних і білих лебедів. Побачимо і парнокопитних, Ну тобто, Асканію нову в усій її красі. Асканія нова є унікальним заповідником вже багато років. Але практично світова слава прийшла ось тільки тільки. Наш заповідник увійшов до ста унікальних місцин всієї нашої планети. А ми задоволені, я думаю, подивимось на ці кінокадри 86-го року, тому що це практично перші кінокадри Асканії Нова у кольорі. Тексту тут не було, музичний супровід. Ну, Не будемо змінювати традиції. Асканія нова у музичному супроводі. «Надамо дамо природі діяти на її розсуд. Вона краще знає свою справу, ніж ми, казав відомий французький філософ, гуманіст, письменник Мішель Монтень. Але в даному випадку ми говоримо про розумне втручання в природу людей, барона Фальцвейна, про Асканію нову. Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть, 22 97 49. Я прощаюсь, щоб зустрітися з вами у 1985 році. До побачення!